нет каких-то целей других. Ну что ты туда ходишь? – Мне спрашивают. Я хожу, потому что люблю этих людей. У нас нет доступа ходить просто по всей зоне. Есть определенная комната, в которой мы можем проводить богослужение. служение. В лучшем случае, если Дневальный оббежит по отрядам и пригласит людей. Люди всегда шли, потому что вот эти ребята, которые сами приходили на служение, они потом, естественно, когда приходили в свои комнаты, день и живут, другие не спрашивают, где вы были. Мы были там, там, изучают Библию. Таким образом, сами ребята, которые приходили на служение, они становились и служителями, которые потом и приглашали всех остальных. Ській виправній колонії No116 Сергія та його товаришів добре знають і адміністрація, і ті, хто відбуває покарання, вони приходять сюди щосуботи, щоб розповідати про Бога, вивчати із засудженими Біблію. Сергій твердо переконаний, що тільки Бог, Його велика любов, може очистити від будь-якого скоєного гріха, врятувати, на чийсь погляд, уже безнадійну пропащу людину і повернути її до нормального життя. Сам Сергій, будучи підлітком, як і багато його ровесників у той час, мріяв потрапити у тюрму. Такі тоді були у нього цінності і пріоритети. Зустріч з Богом змінила його погляди на життя докорінно. Сергій побачив інший зміст. Служіння людям мої мрії осуществились. Я попав в тюрму, але попав по собственної волі. Тоді мене посадили, а тепер я хожу і розказую людям о боги. Не просто було починати цю справу, не все відразу вдавалося. Небагато було бажаючих здійснювати служіння в колонії. У Сергія іноді опускалися руки. Да не сдавался. Бог как-то укрепил руки, колени, обращаясь назад, особенно по первой больше чувствовалось каких-то проблем. Сейчас уже с администрацией больше познакомились, нас уже знают, сами уже привыкли. Личный настрой. Я просто понял, что я должен быть там. Сергей не спасал перед трудностями, и Господь дав ему поддержку. Есть у нас команда, периодически она меняется эта команда, ходят местные братья. Слава Богу, Господь благословил команды нас, которые ходят. Тоже, ну, человек пять. Сергей совершал служение в тюрьме уже раньше, параллельно в это время. Я об этом даже не думал и не мыслил. И у меня даже, если бы мне в то время сказали, что я пойду в тюрьму, была даже какая-то преграда. Для меня это казалось другой мир, цеки И он предложил мне. Но, опять-таки, тоже было страшно, как туда пойду. Первый раз, я помню, шел, так аж, так аж такая дрожь была тюрьма, зона, зашел, он на тебя смотрят там откуда-то. Служение у нас проходит в тюрьме в таком режиме домашней церкви, в братском, дружеском общении. С двух дня до четырех дня, и мы в это время приходим, у нас есть два часа. Мы садимся в кружок и общаемся. Люди по чуть, -чуть приходят, вливаются уже в это служение. И уже где-то более официальная часть, это уже вторая половина уже нашего времени, то есть после трех часов мы уже именно уже есть такая уже духовная часть. А до трех часов у нас есть такое обсуждение каких-то вопросов, каких-то тем. Они тоже читают Библию и исследуют. Первоначально, когда Сергей мне предложил, была такие мысли, может быть, ну что там, ну, безнадежная идея, ну что туда ходить. Сейчас, конечно, таких мыслей нету из того опыта, который имеем мы. Иногда люди, которые здесь на свободе меня окружают, гораздо хуже, чем те люди, с которыми я общаюсь. Когда мы с ребятами разговариваем, мы постоянно им несем вот эту мысль, что клеймо зека на вас поставило общество. И вы люди второго или низшего сорта перед обществом. Перед кем? перед теми, которые такие же. У Бога подход к человеку или взгляд на человека совсем другой. У Бога нет разницы между начальником зоны перед которым, может быть, вы там трепещете, да, и между вами, у Бога нет разницы. Это клеймо, которое поставило общество. Вы ни в коем случае не должны на него обращать внимание. Мы пытаемся донести людям вот эту мысль, что вы, несмотря на то, что у вас, может быть, там некоторые сидят по 10, по 15 лет, и у некоторых такие статьи преступления, что может страшно даже говорить, несмотря на вот этот багаж, который у вас есть, старых дел, несмотря на это, вы очень ценны в глазах Господа. И, возможно, гораздо ценнее, чем чем тот человек, который ходит там в белой рубашечке, уважаемый господин в обществе или в мире. Вот эту мысль пытаемся донести. Тюрьма не исправляет. Бог исправляет. Бог исправляет. И Христос есть везде, где есть в нем нужда. Вот в тюрьме есть в нем нужда. Слышал такую интересную фразу со стороны одного заключенного. Я его видел только один раз. И на тот момент мне немножко опускались руки. Было так все печально, были трудности. И когда мы пришли, подходит один заключенный и говорит: «Вы хорошо сделали, что пришли. Вас здесь нуждаются». Я принял как слова утешения от Бога. Если мы здесь, значит не просто, так значит Божья воля на это есть. У мене вся життя в путешествиях, побіги з інтернату, в інтернаті, побіги відтуди, біг в нікуди, можна сказати. Куди бігти, я не знав, бо на судьба сложилася, що мене в п'ять лет здали в інтернат. І сказати, що в мене до закриття життя було, це можна сказати, що з брехати. Я зараз реально оглядаючись назад, я розумію, що за свої 27 років я такої життя навіть не бачив. Ну, трудився не без того там, то на стройках, то в колгоспах десь ну, заробляв собі на життя, що було чим прожити. В останнє час до закриття я прожив в монастирі. Четыре года. Я сюда дорожку сам с тобой осознанно. Не знал, когда все это произойдет, но рано или поздно все равно должны были поймать, меня закрыли. Получив семь лет решения свободы, у меня разбили напад группой людей. И на данный час я нахожусь в Сумской випронной колонии уже близко шести лет. Нахожусь здесь уже пятый год. Вообще срока семь лет. Попал сюда по молодой глупости и оплошности предыдущей жизни, которую вел на свободе. Все мы как люди ошибаемся, так и исправляем свои ошибки. Это умные учатся на своих ошибках, мудрых на чужих. А идиот ни на, ни на тех, ни на чужих, ни, ни, ни на чьих ошибках не учится. Да, конечно, есть сожаление о том, что здесь попал и вот социум считает там, второсортным человеком потом после освобождения. Я просто побачу, как живут люди тут. Чим до чого вони стремляться, чого питатися взагалі в цій житті? Я розумію, що є тут люди, які цим живуть, просто вони вже без зони не можуть. Я попавши сюди, переосмислив свою жизнь, переосмислив ті шаги, що я робив, як поступав, як общався з людьми, обращався, де що робив неправильно. Я поняв, що треба свою міняти життя з корня, починається чистого листа. Так як я побував тут, переосмисливши все це на протязі цих шести років, що я тут знаходжусь, я розумію, що треба братися вже тут за голову взятись і. на волю выходит с чистой совестью и жить по законам. Я увидел у нас на медсанчасти вывеску «Приглашаем всех там, обремененных и трудающихся посетить наше собрание 27 седьмого дня». И мне стало интересно и любопытно. Я пришел на это собрание, познакомился с Сергеем, познакомился с Женей, они как раз тогда двоим были. До сих пор приобщился к Библии, приобщился к Богу. Есть там слова такие, слова Бога, обоюда острее меча острова и может проникать в сознание и составы, и менять суставы и мозги, менять, то есть менять мировоззрение нашими словами. Ну вот как-то приобщаюсь к этому, пытаюсь. Но в этих местах оно тяжелее, наверное, чем на свободе. Не приобщаться, а жить христианином полноценным. Здесь же место такое пропитано полностью алчью, ненавистью, злобой. Все друг друга смотрят в лицо, улыбаются. По сути, все в другом. Я ходив на різні конфесії, не саме на адвентистів. Я ходив і до Баптістів до п'ятдесятників. Мені просто було цікаво саме вивчення біблії, оскільки я нею займався ще на свободі. Мені воно просто до душе було близько. Мені цікаво було її зучити, вникнути, поняти вообще писання слова Божого. І відтоді проходив на різні конфесії, я зрозумів, що це не те. Почав ходити до адвентистів, і я зрозумів, що це якраз та конфесія, яка слідує по писанню, чесно по писанню, нікуди не вляво, не вправо, свого нічого не додають, а все так, як воно є. І почав ходити сюди. Я відкриваю для себе дуже багато позитивного і нового міровоздання, творіння світу, всього живого, що є на землі. І я почав розуміти, що дійсно Бог існує, і він виконує все, щоб ти в нього не попросив. А те, що я заходжусь тут, я багато про це думав. Я розумів, що я її сам сюди цю дорогу топтав. Може бути, є на себе воля Бога, що якщо б я не попав би сюди, я б остався на свободі, і з'ясно чим би закінчив. У всех осужденных есть родственники, которые бы с ними общались. Многие потеряли свои социальные связи. Поэтому в любом случае каждому человеку надо общение, потому что, наверное, самое страшное в жизни это что? одиночество. А когда приходят религиозные организации, могут поддержать за него, а еще и помолиться потом. И человек это поверит, и после того, как он освободится, и он дальше может приходить в ту же религиозную организацию, и, как правило, они отказываются от совершения преступлений, потому что человек занят, у него сознание поменялось, он поверил в Бога, и общество уже будет получать совсем других людей. Они же не просто так попали да, туда, в колонию, а провинились да и вот э, бывает что из-за этого э, как бы разлаживаются отношения с их близкими и бывало такое что нас просил брат узнает полтора года я не знаю что с моей женой она мне не пишет она не проезжает узнаете. и мы звоним служителю который там или какому-то брату если мы знаем чтобы сходи по этому адресу узнать зачастую бывает такое что отношения потеряны и все мне недавно рассказывали такую ситуацию когда сын 10 лет отбывал наказание а когда он приехал домой, то мама ему сказала, э -э -э, что ты сюда вернулся, тебя здесь никто не ждет. И чтобы такого не было, пытаемся служить, чтобы наладить отношения между близкими. Люди, которые проходят к нам на богослужение, это люди, которые попали туда по своей глупости. Это не закоренелый преступник, как написано в Библии. Помышления их были зло во всякое время. Он не родился со злыми мыслями. Он не закончил школу со злыми умыслами и мыслями. Он не вставал, этот человек, утром, э, и думал, что бы сегодня сделать плохого. Это абсолютно нормальные люди, но которые ввиду обстоятельств, где-то кто-то что-то выпил, куда-то рядом стоял, не туда залез. То есть по глупости. Они там оказались по глупости. И теперь стоит большая дилемма. Или исправит этого человека, это как две дороги, или исправит этого человека зона, и он пойдет по той дороге, или исправит человека Бог. И Господь через нас попытается ему донести, что есть вторая дорога. Человек может находиться в тюрьме, будучи на свободе, да. А будучи в тюрьме, может быть свободным. Я это постоянно ребятам говорю, чтобы они это поняли, что не надо спешить выйти на свободу любой ценой. Свободный можно быть и в тюрьме. Каким ты можешь выйти на свободу? Вот это она уже подумала. То есть и не как выйти, а каким выйти. Мы можем находиться на свободе, находиться в этом мире. В кавычках быть свободными, но на самом деле находиться в неволе, находить в зависимостях. Находить в зависимости не обязательно какой-то наркотической, алкогольной, там, таких, а может находиться в зависимости страха в зависимости от личных переживаний, каких-то проблем, таких себе надуманных, мы можем находиться в этой тюрьме. А можем быть свободными. Можем находиться в тюрьме и быть свободными. Но освобождает, освобождает Бог. Если идти по жизни с Богом, Не тільки на Бога, то все в житті складеться. Ми це дуже поздно просто розуміємо. Зміг я це зрозуміти тільки тут. Незважаючи на те, що навіть будучи на свободі, коли прожив в монастирі ще майже 4 роки, теж вивчав Біблію ходив на служіння. Ну, я не понімав того так, як це тут. Біблію я читав, можна сказати, як обичну художню літературу, в якій дива робив Ісус Христос. Я цього. так глибоко просто не понимал, как начал понимать его тут. В моем жизни и где-то что-то мне изменить в лучшую сторону. Что, слава Богу, что такие люди есть, это первое. Второе, что ну, они выбрали его образ жизни, они приняли Христа в свое сердце, и они несут с достоинством, с честью эту ношу и сеют дальше это Слово Божие. Их не задача сеять, а Бога взращивать. Они выполняют свою миссию на 120%, приходят сюда со светлыми мыслями. То придет, просто послушает и усвоит. Чи людей, які злочин. За що? А, любят за что-то? Бог нас за що любит? За что нас любить? За що нас любить? Богу. А он жизнь нас отдал. А я не отдаю за них жизнь. Я делаю такие малые крохи, что сделал наш Господь для нас, для бандитов. Да, мы все бандиты. Написано, Христос нас возлюбил тогда, когда мы еще были грешниками. С кем он имел отношения, когда был на земле? С мытарями, грешниками, блудницами, проститутками. С кем? Почему? Любил за что их было любить. Может, немножко мне дал это любви. Я думаю, возможно. Если, тем более, таким людям, как Сергей, вот он, я смотрю, он, и к своей, он свою работу очень любит, во-первых. Он получает удовольствие от того дела, чем он занимается. И, наверное, каждый человек призван от Бога чем-то заниматься. Я себя нашел среди людей, и в Сумской области мы можем приносить позитив людям, не только негатив. И вот Сергей ⁇ один из тех людей, который любит свою работу, он видит результаты своей работы, люди, которые общались с ним многие действительно стали на путь исправления. А если еще любить этих людей, люди, с которыми ты общаешься, это чувствуют. Каждый человек чувствует, с любовью с ним общается или просто общается, потому что это надо. Если свою работу делать с любовью, то конечный результат намного лучше будет. И он будет однозначно. Виталий Миколаевич у этом переконаний. Все его трудовое життя связано с работой и с засудженными первые годы, когда шла адаптация после окончания вуза, были такие сложные годы. Задумывался, может, ты не за свое дело взялся. Постоянная работа с людьми требует очень много времени и личного. Многие вышли и пошли где-то какими-то своими делами заниматься. А я, приходя домой, все-таки открывал те книги, нормативную базу работы многих философов, которые описали личности, психологию пенициарную, которая изучает личность осужденного. И по вечерам читал изучал, занимался самообразованием и работа в системе. Когда начал видеть свой конечный результат, после того, как люди начали первые освобождаться и ты с ними начал встречаться в обществе, за 20 лет я ни разу не встретил человека, который бы освободился и сказал мне что-то плохое. Всегда люди, те, которые освобождаются, подходят, здороваются. Бывает такое, что я их просто не помню, но я обязательно с ними здороваюсь, начинаю заводить с ними диалог. И это говорит о том, что мы в правильном направлении работаем, видим от своей работы конечный результат, это меня и оставляет здесь. Я знаю, как улучшить условия содержания, я знаю, как не нарушать права осужденных, я знаю, как находить э, с ними общий язык. Это могу сейчас э, доносить своим подчиненным, что э, ни в коем случае нельзя ни каким-то рукоприкладством, ни каким-то там грубым отношением к ним ты этим ты никогда не наведешь там порядок и не завоюешь авторитет и не будешь управлять системой, которая есть на сегодняшний день. И только индивидуальный подход к каждому человеку даст свои потом результаты. Наше дело делать работу, ту, которую поручил нам Господь. И делать ее на 100%. Знаете, не на 99% и даже не на 101%, а на 100% ту, которую поручил нам. А уже надежные, безнадежные, это не нам решать. Поэтому вот это, наверное, правильно. Если из ста человек, которые э, будут приходить к нам, или из тысячи, которые будут приходить к нам, или уже приходят, если один человек будет примет крещение и будет спасен и поменяет свою жизнь, это уже победа. Мы сегодня открыты для всех. Чем больше они будут получать позитива не только от нас, а от общественных организаций, которые только несут позитив, мы со всеми сотрудничаем. Полностью открыты для всех. И это все дает свой положительный результат на исправление и перевоспитание осужденного. В прошлом году у нас три осужденных закончили высшее учебное заведение. По результатам ЗНО поступили и учились. Находясь в местах лишения свободы, это дистанционная учеба. Осужденным на сегодняшний день положены компьютеры, планшеты у нас они есть, есть доступ к интернету, согласно новшествам уголовно-исполнительного законодательства. Если люди не хотят дальше куда-то поступать, то они получают профессию здесь же, в местах лишения свободы. Около 10 профессий, это и столеры, и слесаря, и автомеханики, и работа с деревом. Очень много у нас профессий, которые на сегодняшний день могут пригодиться каждому. Сразу же поступают в профтехническое училище. Оно находится в отдельном здании, там гражданский директор, там мастера гражданские. Это полностью гражданская организация. Их задача – это учить профессии. Тут они получают тоже сертификат про окончание ПТУ. Человек может подумать и осознать, что я не хочу так больше жить, как я жил раньше. Я хочу жить по-другому. А как по-другому, вот Господь поэтому посылает нас, и мы идем туда и рассказываем, как мы жили раньше, и как Бог дает нам право, говорит, избери жизнь, избери. Есть путь, есть. Вот это вот путь. Бог сказал, жизнь и смерть предложила тебе благословение и проклятие. Но ты избери жизнь. Вот в тюрьме. Вот тебе путь один. А дальше выйти, погулять немножко годик, другое, может и меньше, и обратно поехать в другую тюрьму. Либо выйти и стать человеком. Вот это есть благословение и проклятие. Вот есть тюрьма. Преступником является не только тот человек, который попал туда. Вот такое стечение обстоятельств так получилось. Преступником является любой человек, потому что написано в Слове Божьем «Все согрешили и лишены славы Божией». И если взять самого чистого и белого человека с вашей точки зрения, без укоризненной репутации, с чистой репутацией, то если сравнить его с Иисусом Христом или со Словом Божьим, что Слово Божье говорит, то я говорю, сомневаюсь, что он будет таковым. Вот эту мысль я постоянно Сергеем доношу ребятам, потому что преступники все, все мы согрешили. Написано «Всякая неправда есть грех». Вот. И всякая ложь есть грех. Недавно такой случай был. Мы в колонию пришли. Приходят же ребята, а кто-то с охраны. О, говорит, а что это такое? Наркоманы к Богу потянулись. То есть, ну, для него вот эти люди, ну, они пропащие. Как это так? Ты ж наркоман, ты вор, ты разбойник. Как это так? Ты пришел к Богу. То есть, вот я нормальный, я сижу здесь, я на работе, трезвый, не наркоман. Но я не пришел на служение, а наркоман пришел. Поэтому Поэтому где-то такой, знаете, такой критерий может быть где-то в греховном нашем понимании. Кто, кто, ну как бы степень пропажести. Но на самом деле мы не видим в сердец человеческих, как видит это Бог. Поэтому на самом деле все-таки для Бога вот это вот и как бы являются, наверное, больше, знаете, такими, может, злейшими грехами как раз. Вот гордость, да. Человек, который пропадает, находится в таком плачевном состоянии, но он приходит к Богу, потому что он почувствовал нужду, он понимает, что он пропаж. А тот человек, который все достиг, возможно, и он, может, и никогда не придет к Богу, потому что он считает себя хорошим, успешным человеком. Христос пришел к мытарям, грешникам, блудницам, сказал, что больные имеют нужду во а врачей, они здоровые. он вот как раз больные и приходят на служение. Пока мы живы, наверное, пропащих людей нет. Есть, конечно, понятие «человек с сожженной совестью». Те люди, которые мне попадались на жизненном пути, вот, даже, даже бывали случаи, ну, я думал, что это человек пропащий. Ну что им, о чем с ним можно говорить? То есть он живет таким образом жизни, ничего не хочет слушать. Вот. А потом, когда получалось, что общались с ним, или попадал я с ним в какую-то конкретную ситуацию. И я вижу, что все-таки сердце этого человека, которого я считал пропащим, оно у меня ожесточено. Вот эти росточки доброты, они еще в нем есть. И как их полить, чтобы эти росточки проросли и дали плод? Или можно положить сверху камень. Пока мы живы, пока Дух Святой присутствует на земле, я думаю, можно Достучатися до серця любого человека. Нещодавно Руслан Подовжній прийняв рішення скласти заповідь з Богом через водне хрещення. І він не перший, хто, відбуваючи покарання, вирішив довірити своє життя у руки Ісуса Христа. Два рази проводили ми обряд хрещення, Це ж зона, да? там немає якогось водойому, басейну, баптизу. Нет такого, поэтому мы купили надувной бассейн такой веселенький, чтобы можно было погрузить человека туда полностью. И в нем мы совершаем крещение. Было крещение, раз 10 человек принимало крещение, второй раз 3 человека принимало крещение. Когда это служение совершалось, вся зона об этом знала, все с таким с удивлением ходили, заглядывали, смотрели. На зоне принять решение посещать богослужение – это уже какой-то поступок, это раз. А принять на зоне решение о крещении – это серьезный поступок. После крещения жизнь только начинается, и наши испытания в жизни и наши отношения с Богом только начинаются. То есть они приобретают другой смысл. А если на зоне человек принимает такое решение, я думаю, что это о чем-то говорит. Да, таких людей немного. Я бы сказал, таких людей мало. Но они есть и ту... И весть, да, или ту, ту весть Евангелия о том, что человек, каждый человек ценен в глазах Бога, и вы не потерянные для общества и для э, Бога люди, э, вот эту весть слышат не только они, а э, ну, вот последние 2-3 года нам показывают, что слышат, ну, наверное, раза в три четыре больше людей, чем те, которые на богослужения приходят. Я тут пройму крещение, ну а дальше как выйдем, будем Думать, де мені зупиниться на даний час, де мені проживати, чи залишитись в сумах, чи виїхати десь в інше місто. Є всі довіра до Бога, що Бог поведе мене по цьому житті після звільнення. Не просто складаються долі тих, хто звільняється з місць виконання покарань, не просто звільнитися від згубних звичок і залежностей. Але Бог не перестає трудитися над кожною душею і посилає до них тих, хто вже пізнав. Что так и Боже любом. Я понимаю, что я не зря здесь, я здесь должен быть. Я видел тех людей, которые, если сейчас безнадежны, значит, возможно, будут когда-то надежные. Надежда есть, да? Они об этом не знают, они об этом не знают, и вот для этого мы туда идем, чтобы сказать: "Надежда ж есть, ребята, надежда есть". Главное, чтобы человек понял, что он на этом жизни заканчивается, чтобы он понял, что он ценен в глазах Бога. Хотелось бы не отказаться, допустим, от от вникания вот этой книги, которая переворачивает полностью сознание человека, она перестраивает его полностью, а мир он затягивает своими материальными теми же благами, отдаляя человека от Бога. Вот в этом хотелось бы укрепиться как-то. В молитве надо просить у Бога. Счастье у меня... А у меня все есть. <laughs> все есть. Семья есть, дети есть, жена есть, служение есть, церковь есть, братья, сестры, бог есть, велосипед есть. Мне хватает. Счастье заключается в счастье. Для меня иметь велосипед уже счастье, а не яхту. Я понимаю, под словом счастье то, когда тебе хорошо и комфортно. Вот я люблю этим заниматься, я люблю людей, я люблю делать именно это. Вот это счастье. А не просто счастье в чем-то в определенном. Вот. Если у тебя вот это есть, ты да счастлив? А если у тебя этого нет, то ты несчастлив. Я смотрю на своих детей, смотрю, как они растут, о чем они говорят Богу в своих молитвах. Наблюдаю за взаимоотношениями с своей женой, своими родителями. Вот в этом я вижу счастье. Восхищает, когда вот реально я вижу, что Бог через моих детей со мной разговаривает. Бывают такие слова, скажет мне ребенок, которые я думаю, как может ребенок в 6 лет, такое у него может в его маленькой головке быть такие мысли. Я понимаю, что это мне со мной сейчас поговорил Бог. Не зря Иисус говорил, чтобы мы пускали детей. Реально Бог может через наших детей к нам разговаривать. Это приносит тоже радость. Я нашел в церкви таких людей, которых я полюбил. И я остался. А со временем уже полюбил Бога. Полюбил служение, которое он мне дал. Полюбил тех ребят, которые сидят, которые приходят на обослужение. Вот все началось с окружения. Люди ставят точку обо запятую. Поэтому ну, в каждого жизни есть запятая. Которую Бог ставит. Люди, люди вынесли вердикт, что это все, на этом человеке крест, точка. точка. Но он в любом случае придет. И Бог ну, увидит в нем какой-то план свой действий. Поэтому, запятая, в каждом есть человеке, который надо давать людям вместо точки этой, которую они ставят. Может быть так, что тот человек, который осуждает этого человека в данной ситуации, в такой же ситуации, в которой этот человек попал, он бы совершил гораздо хуже. Понимаете, как же мы можем осуждать? Иисус смотрит гораздо глубже. Я бы хотел бы с ними где-то, знаете, на, на, небе вот так вот вместе так собраться на каком-то на какой-то горе, да, <фе> с красивыми там, с красивым, в красивом саду, да, и посидеть вместе чаю попить. Очень хотел бы встретиться не просто здесь, в этой квартире, а уже в вечности.